Всем привет! Рада вас приветствовать на своем канале. Продолжаем цикл «Мы болеем». Я уже лучше себя немножко чувствую, а малой совсем расклеился, был с температурой вчера 38 градусов. Пили антифлу Kids, очень отлично помогает. Опять скажу, если вы вдруг заболеете, не дай бог, то принимайте эти пакетики, они отлично справляются со своей задачей, несмотря на то, что они детские. Вот. Снова заварили календулу, сейчас будем все полоскать горло. Я продолжаю пить амиксин. Он на курс нужно пить 2 дня пьешь, 2 дня не пьешь, 2 дня пьешь, снова 2 дня не пьешь. Вот как-то так, поэтому он подкупает, не так нужно пить, как орбидол. Разовую дозу 4 раза в день, в общем, очень много надо упаковок, поэтому я его продолжаю пить. На фоне приема амиксина у меня почему-то высыпал герпес, который уже не высыпал, я не знаю мне сколько, но уж точно более 3 лет, потому что когда вспоминаешь 3 года, кажется, это совсем-совсем близко здесь были, а коли я не могу даже вспомнить, значит больше 3 лет. Вот мое высыпание. Поэтому я думаю, может быть, из-за того, что очень сильно раздражена от насморка, я где-то что-то, какая-то трещина и, в общем, такое. Сегодня я уже немножко лучше не кашляю, но очень такая вот жжет в груди и сзади на легких. Я прямо чувствую, что отдает туда от кашля. Стараюсь спать сидя и малого не будить. Он, конечно, и без меня сейчас будется. Ночью настолько нос закладывает, стекает все в горло и, в общем, как-то так. Сегодня решили дышать. Мы, кстати, вспомнили, что у нас есть небулайзер. И все возможные рецепты сегодня хотим попробовать с диоксидином, просто малому с физраствором, потому что он всегда на процедурах только физраствором оставили, а ему уже легче становилось. А себе купила Венталин в виде небул, таких он уже готовый раствор. Просто его наливаешь в резервуар и дышать. Так что будем с вами делиться полностью, чтобы вы знали четкую картину, как мы лечимся и сколько это нам обошлось. Чтобы вы могли тоже рассчитывать, помогает, не помогает, не зря деньги выкидывать на ветер. Ну и пожелаем всем вам здоровья. Лучше, конечно, не болейте. Ну что, продолжаем? Будем полоскать горло. 1 стакан. 2 стаканчик. Ставим на огонь. На 1 стакан воды 3 столовых ложки календулы. Добавляем. У нас 2 стакана воды, 6 ложек. Вот она какая красивая, пахучая. Это все для полоскания. Для тех, которые кашляют. Да. 2, 3, 4, 5, 6. Вот Лёшка пришел. Он будет полоскать. Я думаю, что всем деткам понравится полоскать. Я хочу сказать, оно хорошее налось, я хорошо себя чувствую. Горло прошло, температура ушло, вот только осталось с насморком разобраться. Да. То есть я хорошо себя чувствую. Выздоравливаешь. Мой золотой. Так. Сейчас мы закипятим, процедим и будем полоскать. Оно очень приятное на вкус. Китайский какой-то суп, например, тоже такой же. Китайский суп? Да, какой-то. Угу. С травами. Но даже если попадет вовнутрь, оно не навредит, потому что используется для лечения. Если мы даже, если я проглочу их. Да. Надо накрыть крышечкой. Накроем крышечкой. Пусть побулькатит чуть-чуть и будем процеживать. Уже булькатит наша календула. Все, и достаточно. Выключаем. Она сейчас остынет, настоится, процедим и полоскать. Пахнет. Настоялась наша календула, процеживаем.
Ее не нужно ничем разбавлять. Вот такой раствор для полоскания. Ну что, будем полоскать. Вот он такой теплый, приятное тепло. Можно полоскать и не обжигать себе слизистую. Будем вымывать все нехорошие вирусы. Пузырится. Но на вкус не горький. Вот наш рацион лечебный. Продолжаем. Упаковка платочков. Это очень обязательно. Губка Боб. Так, давай. Это все убираем. И сейчас мы будем ставить эксперименты с небулайзером. В такой сумочке. В общем, посмотрим на его целебную силу. Устранять кашель и насморк. Первый раз. Кстати, купили его и 3 года вообще не болели практически. Так что отлично помогает. Уже. Вот сам резервуарчик. Так он запаян в эти пупырчатые штуки. Вот он какой. В общем, будем учиться. Сюда лекарства. Закрываем. Вставляем трубочки и дышать. Ого, какая длинная, да? Да. Ничего себе. 1,5 метра. Угу. Ого. Туго. Плотно должно. Ого. Очень плотно. Наверное, то, что первый раз. Все. Так. Анна, давай померяем, какая она. 2 метра. Ого. Какая трубка. Длинная. Ладно, давай. Ребенок может крутиться легко. А это сюда. Угу. Вот он такой у нас. Компрессорный. Это не имеет значения, какая модель, какая марка. Если компрессорный, то он очень легко применяется все виды лекарств. Потому что он не разрушает частички и лекарства. Если ультразвуковой, тогда специальный препарат. 2 масочки. Вот. 1 ребенку, 1 взрослому. Вот так. Ну что, Лео делаем с физраствором. Самый безопасный ингалятор с физраствором. Так, ну что, наливаем в резервуарчик водички. Вот здесь шкала. Видно? Вот. 3-5 максимум. Есть, видно. Так. Берем. Мы решили взять ампулу с физраствором, потому что тогда она будет стерильная. Скрыл, подышал ребенок и выкинул. Не нужно набирать, не нужно потом хранить. В общем, соблюдаем максимальную антисептику. Берем шприц. Набираем 3 кубика. Ингаляции с физраствором вообще абсолютно никому не повредят. Не вызовут ни аллергии, ничего. А только улучшат состояние больного. Но в том случае, если вы не температурите и ваш ребенок. Если была температура выше 37 градусов, ни в коем случае не делайте ингаляцию. Как тут оно собирается? Так. Правильно? Защелкнули. Теперь эту штучку надо вниз. Ого! Вот это так туго. Теперь масочку. Значит, сюда. И перед первым применением обязательно ополосните масочку. Но поскольку она у нас уже лежала,
Мы ее раскрыли, протерли и сложили. И ждала своего череда. Все. Сейчас мы его включим. Такая кнопочка интересная, кстати. Вкл-выкл. И посмотрим, на что он способен. И вот здесь еще такой вот держатель симпатичный. Как он держится? Вот так, наверное. Нет, нет. Вот сюда. А, вот. Угу. Хопа. И можно приглашать нашего главного болельщика. Лео, дышать. Садитесь. Главное, сидя, потому что написано в инструкции, что нельзя под углом. Садись, как тебе удобненько. Одевай масочку. Вот так бери ее руками, не бойся. Познакомься с ней, потрогай. Она не кусается, не воняет, ничем не грызется. Одевай, как тебе удобно. Что, плохо закрыли, да? Да нет, вроде бы все хорошо. Давай, Лео, я с тобой поухаживаю. Так. Удобно ли тебе? Ага. А ну, убери руку. Вот можно подтянуть и с той стороны. Так. Не давит ли тебе? Ага. Ну что, нажми торжественно кнопку первый раз. А слезы потекли. Не волнуйся, чего? А, в этот тебе? Ничего, лишнее выходит отсюда. Дышать носом или ртом. Может и то, это универсальная масочка. Вот, если только одним носиком, это вот такая. Насадка. Да. Если вот ртом, то вот такая для губ. Это для носа. Ну, можем сейчас продемонстрировать. Ну что, ставим первый раз 5 минуточек. Платочки наготовим, потому что будут очищаться носовые ходы. Единственный минус — шумит. Ну ничего. Ну не сильно громко. Так что служи нам, служи, не булайте, чтобы мы не болели. Лео, а ты знаешь, где она сделана? В Японии. Да ладно. Японский. И еще он может работать целый день. Такая у него мощность. Ну как скажи? Нормально. Как в Прикольно. Как в больнице, да? Только лучше. Нацелены на выздоровление. Да. И если вам интересно, что вот эти дырочки, если вы думаете, что лекарство уходит и никакой пользы, знаете, что это для того, чтобы у человека не было никакого ни коллапса, ни сердечного приступа, чтобы не было слишком большое количество вдыхаемых частиц. Это специально сделано. А если вы хотите, мы вам покажем, как носиком только. Так. Поставь Лео на стоп. Снимаем масочку. Мне нужно только именно нос. Хорошо. Теперь У меня же осторожно. голова выздоровилась. Ну, оно и носики, горлышко. Убираем маску вашу, которую можно промыть. Одеваем ваш носик. Вот так лучше. Так. Дзз. Как розетка. Дзз-дзз. Давай, вставляем носик. Аккуратно, Лео, чтобы не больно. Носик. Что самое плохое, когда я засыпаю, то мама начинает кашлять. Ну все. Вот такая насадка в носик. Ну-ка. Немножко щекотит. Ну ты сильно не придавливай, чтобы себе не навредить. Ты вот так вот ровненько держи его. Вот. Молодец, молодец. Здесь прям прицельно, да? Угу, молодец, молодец. Так, вот подходит стрелочка. 5 минуточек, заканчивается. Все. И все, можешь сам выключать. Снимаем, ложим. Ложим вот сюда. Так,
Зато и сопли. Ну как ваш нос? Забитый? Ну, будем по чуть-чуть дышать. Давайте ваш листочек, я вам отмечу пройденную процедуру. Хи-хи, как в больнице. Следующий. У меня будет ингаляция с венталином в небулах. Так, смотрите. Он после вскрытия можно только не более 3 месяцев. То есть сейчас у нас февраль до Апреля. март, апрель, май. До 22 мая. Так. Ну что, вскрываем. Скоро технологии будущего и до нас дойдут. Да. И этот раствор уже готовый. Мне нужно действующее вещество разводить с физраствором. Вот. Это венталин, он от кашля. Можно глянуть? Пожалуйста. Технологично. Я же говорю, что изобретения будущего уже тут уже появляются. Берем себе одну небулу. Ампочку. Небула называется. Небула. Как не было. Так, наверное, лучше зафиксировать. Можно я это делаю? Отломать. Можно. А вы ручки мыли? Здравствуйте, доктор. Мне, пожалуйста, ингаляцию с венталином. Хорошо. Оп. Я думаю, что надо ломать. Так, теперь вот так вот надави Да я. и выдави туда капельками. Выходит? Угу. Посмотрите, все пусто. Да. Все. Тут 2,5 Берем насадку. Так. кубика. Берем насадку. Сначала закрыть нужно. Вот это сюда. Видишь, там такая пимпочка. Лево. И повернуть. Так. И повернуть. Все. Берем насадку для горла. Угу. И вот. Можно садиться? Присаживайтесь. Спасибо. Держите насадку прямо. Угу, прямо. Так, И? смотрим время. 5 минут. Так, и я включаю. Все нормально. Это прибор ничего вам не навредит. Все нормально. Язычок под... Угу. Сидите. Дышите. Лео лучший доктор. Мой. Я советую вам покупать эту суку, если не хотят идти в больницу. Мы еще не знаем, давай попробуем. Вот так идет направлено лекарство. Ингаляция с венталином применяется при кашле, тяжелом кашле и для того, чтобы можно было ночью спать. В общем, на вкус совершенно никакого вкуса, может быть, Как соленая вода. как соленая водичка, да. Просто подышали, посмотрим через несколько процедур. А теперь коробочка на закуску от одного мальчика. Он так и так Открываем. красил. Угу. Открываем. Открываем. Ух ты! Что там? Сердечко. А ну покажи. Ой. Ух ты. И что там еще? Дню Святому Валентину. 14 февраля. Покажи. И конфетки. И что там еще? Шоколад с орехами. А что в коробочке? Сюда дай. Ух ты, какая вся красивая. Давай мы передадим этому мальчику привет. Как его Привет. зовут? Тимка его зовут. Точно. Привет, Тимка. Если ты видишь наше видео, то... Передаем тебе привет. Будь здоров. Так. А покажи, какие сердечки. Высыпи просто всю коробку. Ух ты. Все кратное слопал. Очень вкусные. И вот какое сердце. А еще Тима знает одну легенду. Мы вам сейчас расскажем про День Святого Валентина.
За легендою, День закоханих бере свій початок ще з сивої давнини, відтоді, коли тільки-но почали будувати Рим. Спочатку в цей день відзначали свято римської богині, шлюбу, материнства і Прям как жінок. Люба. Прям как Богині твоей мамы. Юнони і бога Пана. Головною забавою свята була гра «Вибери милу». Римські дівчата писали свої імена на маленьких клаптиках паперу. Клали ці папірці у посудину, ретельно перемішували і пускали по колу. Юнаки мали витягувати ці папірці. Ім'я дівчини, якої написано, ставало його милою до наступного свята Дня закоханих. Тобто на 1 рік. Так и виник День закоханих. Вот такая интересная легенда, одна из версий, но нам очень понравилась. Ничего Так. себе, классно. Да, так что выбирайте себе милых. А еще мне очень понравилось, как Тимка говорит: Таня, а если мені мило не подобається, можна жити окремо? То есть отдельно. Смешит меня, поднимает настроение. Ну что, всем пока-пока. Всем Будьте пока. здоровы. Пиу.